Видимость. Но даже 100 метров нету видимости. И идем по приборам. Скорость. Вот такая. Вон она, встречка. А где дорога-то? Куда ехать? Где дорога? Она кончилась. Куда ехать? Я не вижу ничего. Ну это капец. Хоть на обочину вставай, пацаны. Хотя бы к вечеру бы доехать до этого половинного. Вообще не видно дороги. Сзади меня едет легковушка. Я ее потерял, не вижу. Вот где у меня конец прицепа, даже не видать. Во. Ну все. Прям можно уйти с дороги. А куда вставать, я даже не знаю.